3 раза в неделю по 1,5 часа занимаются юные самбисты в спортивном клубе. Лена Шамарина ходит на самбо с 5 лет и уже имеет немалые успехи на республиканском и всероссийском уровнях. Мне очень нравится заниматься. Ездить на соревнования выездные. В Тамоте первое место заняла по самбо, по республике. Вот в Алдан ездила недавно, вчера приехала ночью. Тоже первое место заняла. Ездила в Хабаровск, второе место заняла. В Южный Сахалин тоже второе место заняла. Дети, занимаясь разными видами спорта, укрепляют не только здоровье, но и развивают в себе волевые качества, закаляют характер, становятся решительными и целеустремленными. На сегодняшний день в Якутии работает почти 400 спортивных клубов разного направления, в том числе и 7 специализированных школ по самбо. Но сегодня, конечно, актуально. Защитить себя, да, где-то правильно сгруппироваться, где-то там при падении, да. То есть задача такая — укрепление его физической подготовки. Для развития массового спорта среди детей к 2024 году во всех школах России откроют спортивные клубы. В настоящее время Министерство просвещения страны формирует единый всероссийский перечень. Туда из Якутии вошли 68 спортклубов. Хорошо то, что вот среди этих школьных клубов еженедельно проводятся соревнования. То есть ребенок уже развивается, он видит, как результаты у него улучшаются, да, и, конечно, вот самое главное — это вот охват наибольшего количества детей, вот именно занятием физкультурой и спортом. Также у школьных спортивных клубов появится возможность получать субсидии, гранты на поддержку и помощь в наградной атрибутике. Сейчас Министерство спорта и Министерство образования республики ведут целенаправленную работу. В целом это как дополнение к занятию физической культурой и спортом, тем секциям, которые есть сейчас, спортивные секции. Это будет еще дальнейший большой, как говорится, поспорьем для развития вообще спорта, детской нашей школы спорта. К следующему году работы по созданию отдельных клубов планируется завершить. И уже в каждой школе появится своя спортивная организация, благодаря которой будет организовано систематическое вовлечение детей в спорт. Светлана Амосова, Екатерина Амосова, Челусин Иннокентьев, Якутск.